Привет ]Hey! всем! Сегодня мы на канале Ваня Крутой. Сегодня мы будем играть в игру автобусы. Сейчас, извините. Две секунды. Сейчас. Мы сегодня, короче, будем играть в игру. Ну вот, как видите, здесь много очень игр у меня. Сегодня мы будем играть э, в бус-симулятор 17, э, которую покажет... Ну, она вышла, короче. Она мне очень понравилась, я хотел про нее бы снять. Сейчас мы начнем играть в эту игру. Она мне, как еще раз говорю, понравилась. Но сейчас, извините, интернет... Сейчас первый раз выкинет Потом мы еще раз зайдем, Только, правда, она долго загружается Но Эээ... Ничего, мы подождем, ладно? Кто не хочет ждать, пишите в комментариях Так, ну сейчас она у нас выкинет мы Еще раз подождем Вот, видите? что бы я не писал в комментариях, о, ну, ссылки в описании, я эту игру еще раз скажу. но кто хочет, я тому просто так скажу. Еще раз говорю, это бус симулятор 17. Вот, мы начинаем. Сейчас, подождите, что-то... Вот, короче, у нас вот такой автобус. Сейчас две секунды что-то и опять завис. Вы извините, конечно, меня. Вот все. Давайте с первого уровня. Нам обзор сейчас нам будут показывать на этот, э, как бы сказать, автобус. Кому нравится обзор на автобус, сразу ставим лайк. Лайк, лайк, лайк. Давай, что ты? Э. Ой, господи, что с моим автобусом? Э. Я опять он завис. У меня все, всегда эти проблемы с, блин, с этой игрой. я ее люблю. В качестве, когда она работает. А когда не работает, просто хочется взять телефон, разбить его нафиг. Вот и все. Вот, обзорчик на этот автобус. Прикольно, если честно. Мне нравится. Кому нравится, ставим лайк. Так, берем так. Так, вот наша остановка. Здесь будет здесь две остановки. Так, все понятно. Так, здесь можно лицо сделать от второго и от первого. От первого вот так вот. Так вот, все ссылки будут в описании. Мы поедем не очень быстро, потому что вот, видите, внизу здесь навигатор не, как бы не очень так ехать. Поэтому поедем не очень быстро. Но все-таки, если на светофор опаздываем, может притормозим, а может поедем быстрее. По крайней мере, ну, вы видите дорогу, да? Или нет? Да, я уже понял. Это мне всегда напоминает, что эти ворота надо открывать. Поближе подъедем. Все, поехали. У нас, если честно, здесь автобус долго разгоняется. Так, ну вот, все, мы приехали на нашу остановку. Сейчас мы будем забирать людей. Сделала второго лица, чтобы вы видели, как заходят эти люди. Это мешает здесь дом. Они заходят. Вот некоторые во вторые ворота заходят. Мне это не очень, если честно, нравится. Ну все, мы... Давайте вот так вот поедем. Вот у меня внизу навигатор показывает. Ставьте лайк, если кому-то кажется, что это дорога из GTA 5. У светофоры я уже не, не буду говорить, что они из GTA 5. Хотя они не из GTA 5. Будем ждать. Тут сейчас еще бабки за это снимут. Мне это, если честно, не очень нравится. А, и скажу еще кое-что. Что если у меня будет 10 подписчиков или 20. Если больше 20, я новое видео выпущу а с пародией на грибы. Между нами тает лед. Так, ну давай. Все, мы прошли раунд таким образом. Сейчас мы будем второй раунд пройдем. На втором, если, ну, если успеем, второй сразу же пройдем. А в конце видео мы, наверное, третий еще пройдем. Кто хочет третий пройти, пишите в комментах. Я всегда рад слышать вас, видеть на своей, на своем канале. Давайте. Всё, давайте. Я вас жду, чтобы вы писали хорошие комментарии. Упс. Да, вот это очень было плохо. Я согласен с этим кто-то это тоже считает сейчас мы здесь влетим куда-нибудь ну в этой игре разработчики им большое спасибо потому что они подработали эту игру потому что здесь теперь когда пересекаешь сплошную ничего не нету а когда когда я качал одну игру из этих когда я пересекал сплошную, у меня всегда был штраф. Ну, как бы мне штраф не нужен. Вот, так, ну давай быстрее заходи, чего там долго-то так. Так, разработчикам большое спасибо. Они еще показывают задние стекла. Давай быстрее. Медленно едешь. Не обращайтесь, и он быстро, то есть медленно едет. Будем ждать. Зеленый. Поехали дальше. Так уж подписывайтесь, пожалуйста, на мой канал. Ставьте все самое главное лайки. Я это жду. Так, вот у нас справа еще показывается время, где оттекивать. 7, 3, 30 это. Так вот, и люди, видите, в дизу там. И они довольны. Это значит, пока что я их везу хорошо. То есть они довольны. Поездкой в этом автобусе. Мне если честно, эта игра очень нравится. По крайней мере, я сам езжу на автобусах. Вместительная. Поэтому мне очень мне нравится. Так, ну все, поехали дальше. Вот езжаем от остановки. Идем в друг... Едем в какую-то другую. Едем в какой-то другой. Вот видите, что с ним происходит. Здесь можно аварийку включать. Можно сигналить, можно фару включать. Ну все, у меня зеленый поехал. О, как мне повезло, мне еще даже деньги не снились. Ну да, считаю же, я на зеленый поехал. А вы, вот кто был сзади меня, не все неудачники. Что не успели. Давайте быстрее садись, чего вы так долго. Вот давайте этот последний раунд играем. И вы мне ставите заслуженный лайк. Я это буду ждать. Хотя это уже почти, когда создал свой канал, уже это почти жду. Жду от вас хороших комментариев. Всего самого хорошего. Ну, сейчас. Здесь повернем. Ой. Еще раз повторяю. Кому кажется, это дорога из GTA 5, ставим лайк. Ну, или пишем в комментах, что она такая. А я ваш оценю комментарий. Как всегда, поставлю на него лайк. Так, ну все, давайте быстрее. Не очень люблю, когда они так медленно ходят. Поехали. И не забудь, следующее видео между нами тает лед, если наберем 20 подписчиков. Или 20 лайков. А пока не наберем, я ничего не буду выпускать, сразу же говорю. Так уж лучше наберите. Чтобы ждать на моем канале новый видеоролик. А я буду этому очень рад. Сейчас она зеленая была. Все. Вот у нас видно, что уже конечная, считай. да, на конечную остановку у меня. Кому эта игра еще раз понравилась? Я могу это и двадцатый раз сказать. Подставит на эту игру лайк. С вами был Ваня Крутой. Ставим лайк, подписываемся на канал. Всем хорош, хорош, хорошего настроения. Всем пока.